нападают на Россию. То холера, то чума, то монголы, то татары. Постоянно, блядь, война. То разрух, то невзгоды, то французы, то фашисты. Нападают, а нам похуй, мы Россия, похуисты. Нападают супостаты, думают, ну сейчас мы тут. Но пиздюлин огребают и бегут от нас, бегут. А мы еще вдогонку валим, чтобы знали наперед. На Россию кто напанет, тот по полной огребет. Вот напал коронавирус, заебал он всю страну. Или кто-то, блядь, еще. Если честно, не пойму. Как-то все, ребята, мутно, как офшорные дела. Души наши забирают, а взамен антитела. Человек ходил здоровый, нет, блядь, мало антител. Ну, добавили вакциной, и пиздец, блядь, заболел. А сосед вон год бухает, а вместе с ним жена Мария. И по сейчас они не знают, что в России пандемия. Ничего, блядь, не понятно, хоть привит, хоть не привит. Ничего не скажут внятно, где ковид, где не ковид. Все идет одним потоком, всех метут одной метлой. Кто тяжелый, тот в больницу, кто не очень, тот домой. Маски стали как одежда, шьют из плюша и из кожи. Никого не узнаю я, позакрыли свои рожи. Никому не улыбнуться, никому не подмигнуть. Так ведь можно ебануться, можно так умом свихнуть. В общем, что-то здесь нечисто, и ответа, сука, нет. Вон сосед кричит: всех нахуй, мань, неси иммунитет. Вон налили грамм по 200 и ввели антитела. Хорошо им с маней вместе, хорошо, и все дела. Нет, не буду я колоться, лучше тоже выпью 200. Вирус точно отъебется, но не сможем жить мы вместе. И рванет он на Европу, или, блядь, в Китай туристам. А Россию скажет в жопу, им все похуй, похуисты.